Добрый вечер. Привет вам. Меня Александр зовут как вас. Степан Андреевич. Очень приятно, Степан Андреевич. Надеюсь, это не короткая, приятная, так сказать, встреча. Что вы говорите? Да не обращайте внимания. Привет, говорю. Я Александр. Я... Я сам живу в Германии, а вы из Украины, да? Да, я из Украины. У меня нет трошки и просто я, ну, сразу видно человек воспитанный. Я понял. Просто написано Российская Федерация, и я всегда с осторожностью начинаю подобного рода беседы. Российская Федерация, но я живу в Германии. Ну, все-таки федерация, знаете ли, все-таки федерация, знаете ли. Это шутка была. А, ну я не знаю что это такое. Я, я отношения не имею вообще к России. А откуда уехали? Я в сам родился в Молдове, живу. Я родился в Молдове, живу в Германии, поэтому. Я родился в Украине и живу в Украине город Харьков господи, вам сейчас ну, весь интернет будет про, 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 Харьков. Там вообще, ну, я не знаю конкретно, что там, мне кажется, что там кошмар вообще, нет? Ну, в 22 втором как... году было хуже, скажу вам честно. Ну... Врать не стану. Не весело, но в 22 втором году было, в начале 22 -го года, в феврале, в марте, апреле, мае, июне, июле, августе, аж до сентября было хуже. Ну да, да, я знаю. Но сейчас уже, наверное, ну, имеют чем защищать, имеют, наверное, ВСУ. Знаете, более... Скажу вам так, честно, на войне всегда мало. Защищать, так, да? На войне всегда мало. От у меня, от моего дома до границы с, ну, да. с этими негодяями чуть больше 30 километров. Поэтому время подлета их боеприпасов до моего дома примерно 40 секунд. Поэтому очень трудно, на самом Хорошо. деле, очень трудно. Но... Почему? Ну, имеем то, что имеем, защищаемся и будем защищаться, однозначно, однозначно. Хочу поблагодарить э, вот э, Украину, вот ребята, вот вас, украинцев, э, от имени молдаван. Вот мы, к сожалению, не все, может быть, но мой круг общения, по крайней мере, понимает, что у нас в Молдове сейчас все тихо, спокойно. Только из-за того, что ну, Украина нас защищает. И это, я думаю, что важно, чтобы вы тоже знали, что мы понимаем и, и поддерживаем вас. Мне люди в чатике сейчас пишут, чтобы я вас пригласил на наши прямые эфиры. Мы с вами в прямом эфире из города Харьков. Передайте привет. Да, я передаю, к чату. передаю приветик к чату. И благодарен вам. Но давайте не забывать еще об одной стороне медали. Зачастив Януковича, во время Януковича Украина совершенно спокойно пропускала российские вооруженные силы через свою территорию на Приднестровье. Давайте не забывать и про стыдные моменты нашей истории. Это тоже было. И, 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 и в 1991 году тоже самое было. Но, но я, как вам сказать, такое было действительно но у меня очень многие друзья есть в Украине, которые, ну, условно говоря, об этом даже не знали, а те, которые знали, были с этим не согласны. Поэтому я верю, что большинство украинцев не были бы согласны. Я с вами согласен. Но пропускать. это, но это совершенно не повод забывать простыдные моменты истории. Их тоже нужно помнить. Иначе, да, иначе, да, иначе, да, да. иначе мы просто превратимся в эту долбаную федерацию чего я очень не хотел. Заходите. Да, канал... Да, вы, наверное, правый Канал... Как называется? Я сейчас привезу. Э -э ну, на английском. Бас-гитара. бас оф Выключенный бас. бас оф точка украин бас оф есть э -э м 3 семерки вот это да не не это резервный канал без м 3 семерки а без м окей нашел тоже все, мы с вами в прямом эфире. Хорошо. Заходите, заходите доеднуйтесь до чатаку. Зараз послушаем разом с вами песню в моем У нас там спевучи и администраторы. Ну, я так. Это не, вокал, эскиз до вокала. Как вас зовут раз? Ра... Як вас зовут еще раз? Александр. Александр, Александр. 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 не Александр. забыл. Александр. Дякую вам за теплые слова. Обнимаю. Слава Украине. Заходите, слушайте. Героям. Героям Всего хорошего. Уже... Вже підписався. Вже підписався. Дякую, Олександре. Заходьте до нас. І давайте послухаємо пісню. І давайте послухаємо ось цю пісню разом. Каби вогняні. Ну, пісня гурту мандри, але з трошки переробленим текстом. Не попийте каву-чашку, скиньте козакам на пташку. 100% Романча. На светанку там у дым Зори золоти, золоти И впадают в икна твои Золотых зерок промни До стремких джерел до чья Во снял вилок белый цвет Де лунає пісня моя, А в твоїх очах там лі, Там, де розривають землю каби вогняні, Там, де наче леви б'ються лицарі твої. Да черный круг кружляя полуми Хары оборонить Бог ведь смерти войны твой, Да носит холодная вода, Да порою байды човны, Да зобли солнца всегда. Сні, де в туманах срібну росу п'ють баски коней табуни, де на перехресті шляхи кам'яні казацькі. Зриває землю, каби вогняні. Там, де на челевиб'яться лицарі твої Там, де чорний круг кружляє пол. Та чья во снег белок белый цы, да лунная песня моя, а в твоих очах даны ли? Там, где разрывает землю крады в огнях.